потому что я не успела. Или перенесем, я не успела. Я говорю, я не успела найти фотографию этого, потому что занимала время. Поэтому или мы перенесем это на сайт, или выставляйте. Да, это композиция из лотков для яиц. Это просто такие яичные лотки пластиковые. Спасибо вам большое. Сейчас, простите. Выставка в вестибюле театра юного зрителя. Такие вот замечательные работы. 10 лет. Это характерное движение. Медузу сразу взял, конечно. Но еще шапка такая красивая. Ну, видишь, что много кто рисовал. Каждый по рыбке рисовал. Мы все в классе рисовали, поняла? Ну, это подсветка, подсвечает картинку. Знаете, потрясающе. Я настолько тронута. Большое-большое спасибо, честно. Я представляю проект Европейского Союза, который вот помог поучаствовать в этом совершенно фантастическом спектакле. Знаете, так донести, как вы смогли. Знаете, я взрослый человек и где-то и вот почувствовала как-то внутри очень большое тепло. Так что огромное спасибо вашему театру, огромное спасибо замечательному автору. Мне кажется, что это очень круто. Спасибо. Спасибо вам. Будем вместе защищать нашу среду. Ну что ж, дорогие друзья, дальше план известен, да? Мы приглашаем все участники конкурса детских рисунков получат книги, а также их приглашают на фуршет в малый зал. Подарите еще цветы, пожалуйста. А вам всем огромное спасибо. Еще поклон. Спасибо, дорогие мои актеры, дорогой наш театр юного зрителя. Приходите к нам, всегда будьте с нами. Сегодня Международный день Черного моря. В театре юного зрителя организовали выставку детских рисунков. Спектакль для всех участников. И сейчас обучают деткам съемки. Вот такая вот большая выставка. Есть небольшая экспозиция на первом этаже вестибюля. И вот в малом зале. Еще вот такая вот красота. Вам же нужно будет ходить? Все, что связано с морем, повесим. А почему? Девочка. Где наши дети? Еще я растеряла их всех. Жорик Лина. Вот. Спасибо. Ну да, вот. Я здесь, конечно же, вот такую замечательную книгу вручили сегодня всем деткам. Очень, кстати, интересно. Я ее немного полистала. Очень познавательная. С картиночками,
такой довольно-таки богатой информацией. По истории, по жителям.